Мы меняем направление нашей программы, хочется нам немножко что-то поделать своими руками, а кто нам в этом поможет? Поможет нам Надежда Тимченко, главный библиотекарь детской юношеской библиотеки. Доброе утро! Доброе утро! Надежда пришла к нам сегодня не с пустыми руками. Давайте будем показывать вот таких прелестниц. А вы рассказывайте, что это такое? Это бумажные куколки, называются они чиагами нингё. Пришли они из Японии. Ну, в связи с тем, что у нас год Японии в стране отмечается, и в нашей библиотеке мы, конечно же, тоже не могли пройти мимо этой темы. И такую вот мы интересную придумали тему для нашей работы с детьми. И буквально вчера мы провели для детей мастер-класс по изготовлению данной куколки. Чиогами. А вот они изначально тоже бумажные были или нет? Или они из других материалов? Сведения об этой кукле дошли с 9-го, упоминания первые, с 9-12 веков. И, конечно, в то время куклы делали не из бумаги. Куклы делали из травы, из листьев, ну, то есть из того растительного материала, который был доступен в то время. А уже затем, вот в частности, есть сведения 17-19 веков, когда появилась бумага. И этих куколок стали делать из бумаги для гравюр. Эта бумага называлась чиагами. Ну и отсюда же пошло название этих кукол. Этих куколок делали девочки, они ими играли в дом, ну то есть дочки матери. Дочки матери. Да. Какая прелесть. Ну что, давайте попробуем поделать и мы. То есть у нас есть заготовки. Сложен ли этот процесс? Но если дети справились вчера на мастер-классе, наверное, и я справлюсь, да, Антон? Не факт, но мы в тебя верим. Ну ладно. Итак, что нам понадобится? Так, ну вот у нас уже здесь есть заготовки, это цветная бумага. То есть у нас у каждого, дорогие телезрители, вот тут бумажечки лежат, волосики Да, кукольные. это у нас есть вот такая вот картонная основа. Так. Белый лист бумаги, но в частности нам надо отогнуть белый лист бумаги по разметке 1 сантиметр сверху. Отгибаем. Сейчас мы покажем вам крупным планом, как происходит наше рукоделие. Так. Дальше нам надо приклеить нашу основу к середине. Вот так, чтобы белого листа. голова вот торчала, Да, чтобы шейка у нас не торчала, только голова. Только голова торчит. Так, сейчас намажем. Так, Натаха, бодро как ты делаешь, как будто бы не в первый раз ты готовилась. Клей не смогла выкрутить, забыла, как выглядит клей. Это да. Ну, кто-то же должен не уметь выкручивать клей в этой жизни. Это я. Ничего страшного. Так, Так, детки-то Натаха, как? не отставай. Не отстаю. Дети как, кстати, быстро реагировали? Быстро клеили? Ой, они очень быстро все делают. Они сами все выстригают, сами все вырезают. Очень молодцы. В общем, друг другу еще помогают. Вот так вот. Но мне второй деть не помогает, поэтому уж как могу, как умею. Да, вот я так только испортить получается. Ну, Дальше мы берем большой лист так я бумаги. плотно ли приклеила? Большой это вот какой? Да. Он квадратный, поэтому с любой стороны сверху мы отгибаем примерно 2 сантиметра. Вот так вот, примерно 2. Это вот столько? Да. Так, девчонки, давайте вы как-то немножко комментируйте, да, что Так, вы мы делаете. отгибаем. То есть мы кимоно делаем. Да, конечно, одеваем нашу куколку. Так. Друзья, вот каждый дома сегодня сможет поэкспериментировать также с цветной бумагой. Тем более, что, я так понимаю, так дети это сейчас выглядит. в школу не ходят. Кто-то, может быть, в лагерь не Вот уехал смотрите, дома. вот заготовка, к ней пупсика приклеили, вот кимоно загнули. Друзья, Так. ну в любом случае пересмотреть наш эфир можно будет в группе Так. ВКонтакте в нашей «Чайники утра», мы так называемся, поэтому кто не поймет сейчас, как это все Так, делать, давайте пересмотрите, будем пожалуйста. одевать. Все тут несложно, и будет чем заняться Или можно с прийти к нам детьми в библиотеку. на досуге. Да, Да и себя или- занять тоже не Или самый можно в плохой способ. детско-юношескую библиотеку. То есть вы долго еще, да, будете это делать? То есть вот так просто на уголочек, Дальше мы да? начинаем, да, ее одевать. Я правильно делаю? Так, с правой стороны. С правой. Ага, вот А это у меня вот правая рука. правое плечо, я имею в виду. Наташа, не спорь. Правое плечо, вот это вот. Так, загибаем. Правое плечо ну вот так этого вот, человека. Да, вот так. Вот. Не сильно. Конечно. Я думаю, вот у меня правое плечо, у меня плохо, да, с ориентацией в пространстве. Ой, слушайте, я как-то неправильно. Вот Все так. Здорово правильно, все получается. правильно. Только не у тебя, Всё Наташа. правильно. Антон, вот Вот. не любишь ты меня? Ну-ка, давай, Так, делай. хорошо. Это наши Там плечики. твоя это наспех одевшаяся гейша. Да, мы такие. Я знаю,
что делаю. Так, Такая- затем снова берем с правой стороны и формируем плечика. Так, делаем Немножко плечи, так, плечи. отгибаем и низ Слушайте, а смотрим, это в вообще каком мальчик или параметре. девочка? Это девочка. Это девочка. Это девочка. Гейша не может быть мальчиком. Так, правильно. А что, Ты кстати, знаешь, интересного про Японию во времена деткам он рассказываете, раз мы год Японии? Ну, у нас год Японии, соответственно, в течение года у нас достаточно много проходит различных мероприятий, различных праздников, посвященных Японии. И на этих праздниках мы будем говорить больше. Вот, ну, а на данном нашем мероприятии мы рассказываем только про куколку. Но у нас еще будут осенью праздники, где мы узнаем о традициях, узнаем о кухне, о праздниках японских. И приглашаем всех. Так, вот. Вот Вот так как прикольно получилось. Так. Теперь нам нужно сделать поясок. Заболталась, я поторопилась, и, как всегда, у меня будет своеобразная куколка Чиагами. Помогает мне ее делать Надежда Тимченко, главная библиотекарь Куколка Чаадаев? детской, юношеской библиотеки. Я не туда рукава приклеила. Ну как, Кому, к ногам? Семенович, надо было с другой стороны. Но у меня вот так будет это эксклюзив. Надо было сзади приклеивать. Наталья Владимировна приклеила спереди. В общем, ну ничего. И так красиво. Так, осталось нам прическу, да, сделать? Да, осталось совсем немного. Кира, твоя же авторская кукла, Да, поэтому у тебя она все может быть по-своему. вообще вывернута Да, так наизнанку. оделась. Кукла-модница. Да. Берем. Теперь, девоньки, вы прическу клеите, я Да. так понимаю. Да, у нас уже здесь готовая прическа. Дети, конечно, у нас сами ее выстригали, какой-то рисовали сами. Такое Она, да, у нее глаз не видно. не видно, Да, да? так. Глубокая Да. прическа. Слушайте, как интересно. Я помню в детстве, когда я был маленький, я еще застал те времена, когда в магазинах продавались наборы из картона, где нужно было выстричь куколку, мальчика и девочку, и потом выстригать для них одежду Ой, и да. одевать. Ты помнишь, Наташа? Ты Я видела я такое? обожала, я и сама рисовала, мне так нравились эти наборы вообще бумажных кукол, очень любила все. Круто, да? Вот одевать их, переодевать ты любила, да? Да, мне- Раздевать мальчика, одевать девочек, или как ты там делала? Но мне больше я мальчиком не сильно играла, мне нравилось всегда в девочек играть. Не нравились девочек мне играть. мальчики, да. Вот это что. Да, Перенесла трошки. ли ты эту свою привычку в общежитие потом студенческое? Нет. Нет? О чем ты? Я не очень понимаю. Я просто пытаюсь направление твоей как сказать, мысли. разузнать немножко больше о тебе. И Нет, ты лучше, телезрителям ты нашим. лучше разузнай про мероприятия, вообще вот про такие замечательные куколки. Кстати, дорогие мамы, это очень на самом деле просто делать. Ну это да, вот, это вам будет просто. Мне не все просто в этой жизни дается, поэтому я немножко не так приклеила. Ну да ладно, действительно классное занятие, и с дочкой можно поделать. Так, это как приклеить? Это Так, что, это- глаза? Нет, это для украшения. Это куда? Это Сюда? можно, да, на прическу справа или слева. Так, Ната. Так. Ты хоть демонстрируй Так, немножко да на камеру, подожди, что у тебя тут- получается. Тут я напряглась. А то сейчас опять все говоришь, все не туда делаешь. Это сложно. Чтобы мы видели, да. Ой. Вот ты, что ты творишь-то. Ну, Вот так получается. крутяк, крутяк. Во, видим крупный план. А что будет с лицом у этой куклы? А с лицом будет все очень просто. Мы нарисуем А вот только губки. Ага. И больше здесь ничего не будем делать. Можно моя кукла будет без рта? Она будет безмолвной свидетельницей. Ну, если Что я это, у буду тебя кукла рисовать, ужасов конечно, какая-то? будет не очень. Так, Натах, ну и какие губы ты там изобразила? Как у гейши, как у Анджелины Джоли. Господи, я сейчас аж вздрогнул. Вздрогнул. Да. Итак, я предлагаю нам быстро доделать вот А что это такое? Это ниточку. пояс? Что это такое? Так, нет, это данные куколки можно использовать, не только ими играть, но их можно использовать как закладки. А, и в книжку. Конечно, мы библиотека, мы тут два в Точно, одном делаем. вот всё и поэтому, сошлось. конечно же. Так. Так, и данные ниточки нужны для того, чтобы, когда вкладываешь в книгу эту закладку, чтобы через этой ниточкой можно было ее легко найти, достать. Ну и к тому же за данный хвостик можно ее куда-нибудь подвесить. Вместо бусинок можно использовать различные кисточки, которые можно сделать самим. Вот. Ну и любой другой какой-нибудь материал, который будет очень украшать красиво. Мгм. А как это вот воткнуть правильно? Покажите мне. Куда? Ну, в голову. Чтобы никому не навредить.
В голову Придется нам исключительно. навредить немножко. Сейчас буквально через минуточку мы Так. закончим. Напомним, где же можно, куда прийти Да, на в библиотеку можно прийти замечательные и сделать мастер-классы. все это на мастер-классе в библиотеке. Конечно, мы приглашаем детей и подростков в нашу библиотеку. На мастер-классы каждый вторник у нас проходят различные мероприятия. Это не только мастер-классы. В 3 часа мы рады видеть всех детей. У нас очень много различных мероприятий. А по четвергам также в 3 часа мы ждем участников летних чтений. Ну и всех детей, которые придут, всем очень рады, конечно же. Вот так вот. Детско-юношеская библиотека приглашает вас, дорогие телезрители, попробуйте. Это действительно увлекательно. Я абсолютно забыла о том, что нужно вести эфир. Просто была поглощена вот таким творчеством. Вроде кажется, что просто, а если действительно постараться, Это можно проявить действительно, это фантазию. действительно несложно, но навык, конечно, и опыт Да. пригодится. Первая кукла, может, не получится такой вот красивой, как у девчонок, вот, но вторая, третья 100% будет очень хороша, а к тому моменту у вас уже будет целая семья из кукол. Видите, их можно будет уже дарить, книги все заложить дома. Да. Почему нет? Цветок Класс. отвалился. Ну что, вот такие куколки. Спасибо вам огромное, Огромное Надежда. спасибо. Первый раз я Да. увидел таких кукол. Я тоже и что первый так раз просто вижу. можно изготовить. Они очень колоритно выглядят, между прочим, Вот аутентично так так. вот. Спасибо вам Класс. большое. Приходите к нам в гости еще, проводите лето вместе с детьми и дарите им позитивные эмоции.